Предназначение нашего холдинга является служение народу Казахстана. И миссия – это устойчивое развитие страны через развитие сельских территорий. Мы в 2020 году произвели порядка 60 тысяч тонн мясопродукции. На самом деле это 103% от планируемого объема производства на 2020 год. План был перевыполнен на более чем 1800 тонн. Как вы знаете, холдинг представлен двумя производственными площадками, такими как Усть-Каменогорская птицефабрика и Макинская птицефабрика, на которой мы сейчас находимся. На сегодняшний день банком профинансирован проект строительства птицефабрики, Макинской птицефабрики, двух очередей. Стоимость составляет 48 миллиардов тенге, стоимость займа 27,3 миллиарда тенге. Прежде всего, проект нацелен на импортозамещение, а также на социальные аспекты. То есть это развитие региона и создание рабочих мест. Если говорить о второй очереди, данный проект включал в себя модернизацию уже существующих производственных мощностей на заводе по переработке птицы. То есть были увеличены дополнительные линии резки, были дополнительно установлены холодильное оборудование. Если говорить о цехе по переработке кормов, там также была модернизирована и увеличена производительность линий производства кормов в 2 раза. Соответственно, для обеспечения собственным яйцом у нас был построен дополнительный расширенное производство по инкубатору в 2 раза также. И дополнительно были построены 4 площадки по выращиванию птицы, это еще 48 птичников. Это одна из наших бройлерных площадок. Мы сейчас находимся на бройлерной площадке номер 2. Всего их у нас 8 на данный момент. Здесь 12 корпусов. Сейчас здесь уже часть корпусов заселена птицей. Мы сейчас пройдем, посмотрим заселенную птичник. В каждом птичнике 56 тысяч голов. Птица содержится 38 дней до убоя здесь. Есть такое понятие, как предзабой. Это в возрасте 30 дней 15 тысяч голов где-то уйдет на предзабой. Тогда птица получается градации там килограмм 100, килограмм 300. А уже в конце срока содержания в 38 дне вес тушки составляет порядка 2,2-2,5 килограмм. Для каждого возрастов есть свои собственные условия по температуре, содержанию СО2, воздуха и воздухообмена. Вот. Для каждого возраста свои. Моем руки. Там да. Чуть-чуть дальше руки, там стоит датчик. Все, проходим. Зеленая лампочка, проходим. И растираем. Это дезинфектант. Проходим, сейчас уже не пропустит. Здесь у нас находятся мастера, начальник цеха. Каждый день мы получаем задания плановые и работаем согласно планового задания. Даем полностью управление с помощью PDS-системы, направление продукции на разделку, на упаковку в виде целой тушки. Все согласно планового задания. Тут ручной труд у нас, вы можете обратить внимание, только на процессе укладки и ручная обвалка. Все остальное у нас происходит в автоматическом режиме. Мы знаем, сколько нам нужно произвести тушку, какого сорта, с каким весом. Мы знаем, сколько нам нужно получить частей тушки. Все задается программно. И дальше просто уже получаем готовый продукт. Макинская птицефабрика является одним из предприятий, которые являются градообразующими для города Макинска, для Буландитского района. Наших сотрудников мы поддерживаем в виде некоторых социальных льгот,
в плане помощи сотрудникам, которые имеют детей, подготовка к учебному году. Осуществляем также перевозку сотрудников и снабжение их необходимыми спецсредствами. Осуществляется у нас бесплатная столовая для сотрудников, особенно для рабочего персонала. Сейчас мы столкнулись с необходимостью набора персонала на вторую очередь. Строительство и ввода в эксплуатацию уже Макинской птицефабрики. Вторая очередь примерно 500 человек. И мы сейчас активно ведем набор, поэтому если есть желание, уроженцам города Макинска и близлежащих сел, они могут к нам обратиться на фабрику, и мы с радостью их примем на работу. Макинская птицефабрика, ее производственные мощности в 2023 году будут увеличены до 100 тысяч тонн, существующих сегодня 50 тысяч тонн. Мы уже начали инвестиции и строительство в алматинский племенной племрепродуктор объемом 160 миллионов инкубационного яйца. Тем самым мы обеспечиваем собственным инкубационным яйцом наши производственные площадки. Также у нас в планах стоит достаточно большой проект, как алматинская птицефабрика. У нас достаточно большие, амбициозные цели. У нас существует среднесрочная стратегия холдинга до 2027 года, которая включает в себя наращивание объемов производства мяса, курицы до 350 тысяч тонн в год мясопродукции. Это, в свою очередь, пятикратный рост сегодняшних показателей. И это достаточно серьезная цель по объемам производства, которая обеспечит импортозамещением мяса птицы в Казахстане в целом.